сожалению, денег нема, кризис в стране, поэтому 50 рублей. Туда у вас все будет зеркально, дом. 50 рублей. Также я нашла у себя вот такую какую-то штучку. Кринжанули. Кринжанула я. Я эту штучку рисовала чисто по фану. Зачем? Не знаю. Я не знаю, что там внутри. Я просто не помню, что там внутри. Это типа пакетик, знаете, как в каком-то там году была популярна такая тема. Наклейки из бумаги, я их делала. У меня даже до сих пор где-то есть эти наклейки. Довольно неплохие получались, но чисто. Я не знаю, что здесь. Мне хочется это открыть первым. Я не знаю. Я это делала недавно. Зачем я это делала? Опять же таки, не знаю. Ну, буквально, я не знаю. Неделю, две назад делала. Ну, совсем не так. Только когда свет просвечу, а то вдруг что-то там порежу. Не знаю, что это, но мне просто надо сделать видео подлиннее. Что-то. Кстати, я эту штуку назвала Буки. Буки, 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 буки. Я сделала наклейку, но чересчур в бороду. Это стыдно показывать онлайн. Это я. На меня похожа. Она такая стрёмная. Можно вам как-нибудь сделать обзор моего скетчбука? Наверное, после этого видео сразу запишу еще одно видео на завтра. Это на завтра будет 2 видео. Или сегодня выпустить 2. Посмотрим. Может быть, я ее сейчас отклею. Как она? Чтобы что?